Всем привет, на связи Александр Горбунов. Сегодня хочу вам показать камин, который мы установили совсем недавно. Вот еще заканчиваются отделочные работы, еще нету дверей. Вот сзади мы видим эту прекрасную пленку, но хотел поговорить не о ней. Полгода назад к нам обратились люди с просьбой поставить камин, но у них было ограничение по месту. Угол, в который планировалось поставить данный камин, по ширине совсем небольшой. Данную топку мы выбрали немецкой фирмы Hark. Это надежная, хорошая топка. Внутри она футирована керамикой. Данную топку можно использовать как открытый очаг, вот как мы сейчас видим, так и закрытый. Также у нее есть функция подачи воздуха, снизу она находится под ручкой. Вот, соответственно, можно управлять скоростью и частотой горения. Топка эта Г-образная. Она удобна тем, что панорамный огонь можно наблюдать как из гостиной, так и с кухни. Перед нами была поставлена задача сделать камин из мраморной облицовки, но за счет того, что топка Г-образная, у нее получается большой провисающий угол. Поэтому пришлось сначала сделать металлический каркас из профильной трубы 40 на 20. Вот, он надежно был сварен. В дымоход мы поставили, конечно же, шидель-перметр. Зашили топку в термокороб из силиката кальция Супер Изол датского производства. Затем для облицовки мрамора прикрутили огнестойкий гипрок и на него уже приклеили вот этот потрясающий гранит, который на свету переливается. И в прожилки и на верхнюю часть ставили мрамор кремомарфин. Также смонтировали угловые Г-образные щелевые решетки, чтобы они смотрелись аккуратно с данной топкой. Ну и сделали небольшой функциональный дровник. Дров поместится немного, но для работы отопительного нашего прибора вполне будет достаточно. В данном коттеджном поселке сделан центральный газ, и поэтому все дома теплые. Поэтому при растопке камина через некоторое время, минут 15-20, будет поступать интенсивно горячий воздух, и через 30-40 минут в данном помещении будет некомфортно. Поэтому было предложено сделать как разводку горячего воздуха по комнатам 1 и 2 этажа на всякий случай. Также сделана большая вентиляционная шахта для того, чтобы была техническая возможность сбрасывать горячий воздух в чердачное помещение. Там будет находиться большая комната, и в крыше врезаны большие мансардные окна. Их можно будет открыть, и весь горячий воздух с камина будет уходить просто на улицу. В общем, камин получился очень аккуратный, смотрится хорошо, и буду надеяться, что он будет как можно чаще радовать своих хозяев. Спасибо большое за внимание. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, для нас это очень важно.